После ареста журналиста Романа Сущенко в Москве и обвинения его в шпионаже, украинские политики начали готовить ответный ход. Спикер Андрей Порубий предложил отменить безвизовый режим с Россией. Многим из депутатам идея понравилась, а самые активные даже заговорили о полном разрыве дипломатических отношений и закрытии границы. И украинские МИД, и многие политики в составе тех же Народного фронта, благо Петра Порошенко, пока что не поддерживают данную инициативу поскольку действительно данная инициатива, она достаточно опасна для Украины. Легко сказать, да нелегко сделать. В Украинском министерстве иностранных дел уже ломают голову над этой дилеммой и просят депутатов не рубить сгоряча, а хорошенько подумать о последствиях чему же могут привести такие радикальные решения? В какую копеечку это влетит нашему бюджету? Что делать тысячам украинцев, которые работают на территории Российской Федерации? Ну а главное, как это поможет самому Роману Сущенко? Смотрим далее. Задержание в Москве украинского журналиста Романа Сущенко вызвало бурную реакцию в Украине. У зв'язку із захопленням у полон українського журналіста Романа Сущенко закликає Верховну Раду скасувати безвізовий режим з Росією. Така неожиданна новина одразу розворашила парламентський улій. проти візового режиму? чи за ага. та безумовно за тільки візи, звичайно. ми прода. Но сможет ли такая жесткая инициатива спикера стать защитой от российских шпионов и диверсантов, и кто больше пострадает от такого внезапного решения? Пока в парламенте готовы к решительным действиям, эксперты настроены не так позитивно. Этот факт будет подаваться как попытка Украины эскалировать ситуацию, а не найти мирное, мирного решения. Мы потеряем поддержку прежде всего Европы. Проиграем Европу, останемся наедине с Россией. Останемся наедине с Россией, ну, нас просто размазывают. Экономисты тоже бьют тревогу. Машиностроение Украины э, фактически все время специализировалось, особенно в ее экспортной части, специализировалось на том, что продавало свою продукцию на территории Российской Федерации. В денежном эквиваленте речь шла от 7 до 8 миллиардов долларов даже с 2010 по 2013 год. Это огромные суммы. В нынешнем измерении ВВП речь идет о 7 процентах, например, ВВП. Но есть еще одна причина, из-за которой введение виз для России может стать огромным ударом для украинской и так еле держащейся на плаву экономики. Поэтому это может повлиять очень серьезно, например, на курсовые параметры гривны. По официальным данным, через банковскую систему так называемые «заребетчане» привозят в Украину из России 1,2 миллиарда долларов живой валютой. И это еще не учитывая то, сколько они привозят в кошельках, сумках и подкладках. Это соизмеримо, например, с теми деньгами, которые мы последний раз получили от Международного валютного фонда. Это был 1 миллиард долларов. Это деньги фактически в два раза больше, чем деньги, на которые мы претендуем, например, от Европейского Союза. И если Россия поступит зеркально и тоже потребует визы от украинцев, то нам может быть не очень сладко. 20% валютных поступлений украинских, в принципе, обеспечивают вот эти заработчания украинские. И, конечно, если не будет этих поступлений, это будет еще один, станет еще одним таким тяжелым фактором, который будет влиять на девальвацию национальной валюты. Просто доллара станет меньше в стране. Юрий уверен, что его это не коснется. Но я приехал в Москву работать еще в лютому 2014 года. Это украинец Юрий Шевченко. Он уже два с половиной года работает в России. Переехать туда ему пришлось отчасти не по своей воле. Но не смысла моему в моем родном городе который я очень люблю. Никогда бы завжди б с него не поехал. Добра работа, прекрасная карьера. Меня все влаштовывало. Ну, а потом Партія регіонів, де її невдале керівництво, привела до того, що, я вважаю, зумисно був зупинений найкращий склозавод України, Лещанський склозавод пролетарій. У нас це змушуло багатьох мешканців Лещанську, змушуло поїхати шукати роботу. Зараз Юрій працює в одному з ЖЕКів Москви. Звичайна праця у сфері ЖКХ, організація процесу. Всього від ремонтування під'їздів, прибирання, організацію процесу прибирання вулиць. Він не боїться, що возникнуть проблеми з отриманням візи. тому що працює офіційно. Росія озвучує кількість українців у Росії десь там 4 мільйони. Ну, я так оце а скільки з них легально працює? Це дуже цікава цифра. Таких українців обмаль, їх обмаль, просто обмаль. Остальные же, например, строители, которые приехали на халтурку, нянечки и другие, кто приезжает в Россию лишь подработать и вернуться обратно в Украину. Кто пишет в графе «Цель пребывания – туризм», могут остаться без визы. С точки зрения экономической, вот это в случае введения зеркальных ответных мер со стороны России, это будет негативно влиять на общую социально-экономическую ситуацию в Украине. До 20% валютных поступлений украинских, в принципе, обеспечивают вот эти заработчики украинские. Но даже если это предложение станет законом, желающим подработать за границей, будет где развернуться. Власти Чехии несколько недель назад заявили, что Торговая палата Чешской Республики предусматривает трудоустройство до 5 тысяч работников из Украины, а в Польше уже готовы принять около 2 миллионов украинцев. Сможет ли введение виз защитить Украину от опасности извне, тоже остается под вопросом. Визовый режим с Россией абсолютно не может остановить диверсантов или террористов. Потому что у нас огромная граница с Беларусью, пустая, фактически неконтролируемая. По большому счету Беларусь – союзное государство России, самая глубокая форма интеграции, интеграции на постсоветском пространстве. У нас прозрачные и так границы, все остальные с Россией – у нас коррумпированная э, государственная система, которая позволит легализировать за э, 15 минут и разумную сумму денег любого террориста-диверсанта. И, конечно, профессионалов это ни в коем случае не остановит. Сейчас в парламенте этот вопрос завис в воздухе. Депутаты, позабыв о всех насущных проблемах, спорят о визах с Российской Федерацией. Как мы будем перетинать кордон с Крымом? Отримувати візу, йти в російське консульство це є українські заробітчани. Мільйон людей, які там працюють, заробляють на життя своєї своїх родин. Там є питання українських родин, які мають родинні зв'язки. Міністерство іностранних діл було не готово к такому заявленню спікера. Порубія. дипломати призвали депутатів сто раз подумать перед тим, як раз проголосувати. Я в руках держу вывод Комитета по вопросам иностранных дел, в котором говорится, что Министерство иностранных дел не поддерживает предлагаемый проект постановления об отмене безвизового режима с Россией. А сам президент прямого ответа за он или против ведения безвизового режима избегает... Я думаю, что нужно вести широкий суспільний диалог. Я думаю, что это просто пока что такая себе радикальная риторика, цель которой возможно отвлекать внимание от других проблем, от социально-экономических проблем в обществе, от проблем борьбы с коррупцией, отсутствия реальных, эффективных, позитивных реформ. И пока кто-то переживает за свой бизнес, кто-то занимается самопиаром, а кто-то раздувает вбросы, чтобы замылить людям глаза, вопрос введения визового режима с Россией пока так и остается громким пшиком, который может так ничем и не закончиться.